Потому, когда мы покаемся, когда мы пришли к Господу, когда мы слышали Слово Божие, когда мы понимали, что мы грешники, когда мы понимали, что Иисус умер за наши грехи, когда мы пригласили Иисуса в наши сердца, чтобы мы имели спасение, что Бог хочет, чтобы мы научили от Него. Понимаете? Бог хочет, чтобы мы научились о Его кротости и смирении. Все уроки, да, о Христе, это предназначено для того, чтобы мы научили от Иисуса Его кротость, Его смирение. Братья, если мы не будем научиться смирению Иисуса Христа, если мы не будем научиться Его кротостью, да, наша жизнь не будет меняться. И сколько уроков мы бы делали, сколько учения, которые мы бы имели знания, да, если мы не будем научиться смирению Иисуса Христа, кротость Иисуса Христа, это знание Библии, оно нас будет просто подниматься. Мы будем иметь знание, мы будем думать, что я знаю лучше другого человека. Жизнь без кротости, жизнь без смирения Иисуса Христа, любое знание без смирения Христа, без кротости Христа, оно нас поднимается, оно делает нас быть, как это правильно это слово говорит, подъемность, когда человек хватится, когда человек думает, что он лучше, когда человек думает, что я имею знание. Сколько лет я уже верующий, я уже читаю Библию, а что он хочет мне учить, я это уже знаю. Я знаю это, то я знаю. Вот знание Библии без кротости Иисуса Христа, оно просто дает, оно ничего нам не дает. Оно просто делает нас быть фанатиком. Оно делано как фарисеи, саддусеи. Понимаете, фарисеи, саддусеи, они знают все закон Моисея, они знают все Ветхого Завета, но они не знают Бога. Сатана, Иисус сказал им, ваши отец дьявола, вы исполняете хотение ваших отец. Почему я это сказал? Потому что они были гордыми людьми. И мощи, когда церковь быть гордым человеком. Потому Иисус сказал, что мы должны научиться смирение и кротость Иисуса Христа. Братья, единственный человек, который сказал в Библии, что я кроткий и смиренным, это Иисус Христос. Почему он это сказал? Потому что все человек гордый. И единственный Иисуса Христа, он кроткий и смиренный. Потому, если мы хотим сохранить наше спасение, если мы хотим познать Бога, наши задачи, мы должны поставить задачи. Господи, я хочу научиться от Тебя смирению. Я хочу научиться от Тебя кротости. Не просто научиться применять, практиковать, жить в этом. Иисус Христос, почему Иисус сказал, я кроткий и смиренный, потому что вся жизнь Иисуса Христа, Он жил в кротости и смирении. И потому Иисус сказал, что кто хочет следовать за мной, да, если мы хотим быть настоящим христианином, не просто баптист, я баптист, не просто я пятидесятница, не просто я принял водное крещение, не просто я член церкви, но признак, что я христианин, это когда я учусь от Иисуса Христа, Его смирение, Его кротость, потому что это что Он сказал, научитесь от меня, научите мою кротость, научите мое смирение. Он сказал, тогда вы найдете покой для вашей души. Братья, если человек неверующий, если человек, у него нет, он беспокоится. Вы знаете, почему человек беспокоится? Потому что у него нет смирения Иисуса Христа. Человек беспокоится, потому что у него нет кротости Иисуса Христа. Признак, что у нас гордость его сердца, это когда ты тревожишься во всем, ты нервничаешь. Маленькие вещи, ты уже нервничаешь, ты показал свое я, ты себя ведешь, у тебя нет терпения, ты не можешь иметь терпение, ты не можешь, если человек говорит то, что тебе не надо, ты хочешь ее ударить второй, ты так не говоришь со мной, ты уже нервничаешь, ты показываешь, но просто видно, что когда человек говорит то, что тебе не нравится, по глаза твои, глаза уже красные.
красный глаз превращается. 15 му. Потому что мы не учимся кротости. Мы не учимся смирению Иисуса Христа. Братья, Иисус Христос, братья, сколько люди обзывали Иисуса Христа, фарисеи обзывали Иисуса Христа, говорили плохие слова Иисуса Христа. Иисус всегда спокоен. Иисус Христа никогда не нервничает, что ты говоришь со мной, он всегда спокоен. Поэтому, братья, когда мы будем научиться смирению Иисуса Христа, когда мы будем научиться кротости Иисуса Христа, у нас будет спокойная душа. Поэтому, братья, сегодня у нас очень мало времени. Я верю, что эта тема мы будем продолжаться. Мы будем не только на сегодня, то, что Бог расположил, то, что Бог мне расположил, чтобы мы читали. Братья, Христос, Он Бог. Смирение – это Божья природа. Вы это очень понимаете. Божья природа – это смирение. Гордость – это природа дьявола. Еще раз повторю, да? Смирение – это Божья природа. Гордость – это природа дьявола. Поэтому Бог сам ненавидит гордость. Писание говорит, что Бог противится. Что Бог противится? Гордость. Есть единственный грех, который Бог сам противится. Бог не может терпеть. Бог еще терпит, когда ведь напился, когда курит, когда делает какие грехи, когда курит, пить, напился. Бог еще жалеет вас. Он жалеет нас. Когда человек пошел воровать, потому что у него нет кушать, Бог еще жалеет вас. Когда человек делает другие грехи, Бог еще жалеет, да? Но когда человек гордился, когда Бог найдет, когда Бог единственный грех, Бог не может терпеть, это гордость. От гордость тщеславие остальные. Сами вот источник, вот это короче, вот это гордость. Почему гордость? Потому что когда человек будет иметь гордость, он будет пить. Когда человек имеет гордость, он будет матукать. Когда человек имеет гордость, он будет совершить любой грех. Поэтому Бог всегда против гордости. И Бог Писание говорит, что Бог дает благодать смирения. Что такое благодать? Благодать – это сила Божия, чтобы исполнять Божью волю. Благодать – это то, что Бог дает нам, чтобы мы можем делать то, что Ему угодно. И когда Бог видит, что человек смиренный, когда Бог видит, что человек ищет смирение, когда Бог видит, что человек учит кротость Иисуса Христа, когда Бог видит, что человек учит кротость смирения Иисуса, что Бог делает? Бог дает это человека благодать, чтобы делать то, что угодно Богу. Поэтому, братья, первая задача, я хочу вам задать вопрос сегодня. У вас сердце его гордость или нет? Братья, гордость – это источник всех грехов. Поэтому причина, одна из причин, почему человек покается. Но он не ищет смирение Иисуса Христа. Он не ищет кротость Иисуса Христа. Если мы не будем ищать смирение и кротость Иисуса Христа, мы всегда будем возгордиться. И когда мы будем возгордиться, это 100% много шансов, что мы можем вернуться в свои грехи наши, свои привычки, алкоголь, курение. Это 100% может вернуться. Поэтому Бог, единственный грех, который Он противится, Он ненавидит, Он не может терпеть, это гордость. Я всегда вам шутить говорить. Братья, если мы хотим кушать сейчас,
Yes, mi budu mkati kushet, una budu brosat. Yes, da kashu bi smiasa. Yes, na budu brosat, maliki gavno, kada mi kati kushet da. Budu tutu gavno, na stale. Show mi budu mgelash. Mi budu mkushet linet. Appetit, ça conchio. Nikto ni budu koshe kushe. Pasimu, patamu stato yo piroda proti bisa gavno. Tu da ko gavno ne yani kachu. Itoje sama ya. Piroda boche, on bog on siat. Patamu sta piroda boche tak smirene. I bog ni mojit. Stayat. Ni moji terpit. Godest. Bog ni moji terpit godest, brache. Vieta došli panamaj, Bog ni može terpiti godest. Gdje jest godest, Bog ni može terpiti. Потому, когда Бог смотрит сердце меня, твое сердце каждого из нас, когда Он видит годест, Он не может терпеть, Он просто закрывает глаза. Не, я не хочу смотреть. Потому, Писание говорит, что Бог далеко, молитва грешники, месяц перед Богом, понимаешь? Молитва гордый человека, месяц перед Богом. Человек, который любит хватиться, человек, который возгордился, человек, который его гордость, да, он гордый человек, у него природа, его любит хватиться, он любит его жизнь, он любит этого мира, он питается этого мира. Братья, как я вам сказал, система этого мира воспитали на гордость. Но я хочу вам задать вопрос. Почему женщина сегодня в наше время, как женщина одевался 50 лет тому назад, да? И странно, как они одеваются сейчас. Особенно современные, которые еще не покажутся, не знают Бога. Что? Есть разница. Ты видишь, что 50 лет тому назад, когда даже люди, которые не верующие, да, они одевают, даже времени Советский Союз, да, люди одевают скромно. Очень много одевают скромно. Но сейчас система наша, мы уже модные люди. Почему мы модные? Потому что мы думаем, что мы знаем лучше. Мы хотим показать лучше. Потому сегодня очень большинство женщин неверующих, как они одевают. Они одевают голые. То, что надо покрывают, они его показывают. Почему они показывают? Потому что они получают кайф, когда много мужчин бегают за них. Получают кайф. Им приятно. И когда женщина половина голые одевает, и говорит, о, ты красиво одеваешь. Это красиво? Это некрасиво, это просто традиция. Почему это? Потому что это как мир воспитывал. Мир воспитывал гордость. Ты должен хватиться, ты должен показать, ты должен быть шоу. Ты должен сказать, что ты лучше. Ты должен сказать, что у меня лучше телефон, у меня лучше машина, у меня больше деньги, больше, чем ты. Почему мир страдает? За гордость. Сколько миллионеров у нас есть в мире? Если 5 миллионеров, которые у нас есть, люди, которые богатые, да, у нас есть, да, если бы они не хватится, что я хочу быть первый миллионер в Украине. Я хочу мечтать быть самый миллионер в мире, самый лучший миллионер, чтобы никто не может сравнивать, да. И когда человек поставит это такой целью, да, он будет жадный, он будет собирать людей. Почему? Потому что он хочет быть самым миллионером. И потому люди страдают. Потому что когда человек поставит такой цель, да, он не будет делиться, он не будет помогать. Вот это все от гордости. Мы убиваем друг друга за гордость. Мы в наше время люди ценят материальность больше, чем человека. Это система этого мира. В многих странах женщины делают как рабами. Афганистан, Талибан. Женщины это как рабами. Это гордость. Почему я мужик, я лучше всех. А на современном в этом мире, да, в европейских странах, да, женщина управляет мужчина. Понимаете? Женщина диктует то, что она хочет. Женщина иногда очень много женщин, они не дают секс своим мужа.
Te koje seks, ti mieta to shi ati betreba wa, to shi yakaju, ti dayo, ti mieni dayo, so ni seks neto neto. Agada boshina koje da, chuti koje na tasha da. Yati beda so. Buda yosyo, manipuliro a seks. Kasi weta goddess naswise. Weta system etava mira. Bože svo mušina, ja kada vam сказал сегодня, проблема большинства мужчин в нашей стране, это за то, что у них нет хорошей женщины. Когда ты пришел домой, ты старался для этой женщины, ты старался, ей не хватает никогда. Саша, мало! Но ты видишь Сергей? Сергей Боже, ты делаешь, ну что ты делаешь, почему Сергей тебе лучше, чем тебе, да? Ты который ты работаешь, ты питался, ты стора, а ты пришла свою финансовую сегодня, да? И жена твоя говорит, что ну, Сергей лучше, ты видишь это, Сергей, да? Почему ты не получаешь? Что ты это делаешь? Ты просто решишь, что тебе было плохо, ты говоришь, наливай, давай, наливай. Что ты делаешь? Ты ушел из дома, ты пошел напился. Если у вас было таких, поднял руки. Вас было или нет? Вот и братья. А почему большинство с нами, почему большинство на стране наркоманы, алкоголиков? Потому что гордость жена наша. Что ты делаешь? Понимаете, мужчина не любит, когда тебе странно, особенно твоя жена, свои близкие, когда тебе странно другие человека. Вот это позор. Особенно тебе говорят, что ты мне даешь. Ты трудился, ты старался, ты питался. Все твое, то, что ты делаешь, твоя жена не оценит. Как ты успокаиваешь себя, ты пошел, напился. Братья, одна из причин, почему очень много алкоголиков в нашей стране. Я иностранный, да? Я смотрю в этой стране, да, большинство семья управляет женщин. Женщина управляет. Женщина диктует. И когда женщина управляет, что это? Это уже гордость. Это система этого мира. В европейских странах. Когда человек, когда гордость управляет, человек делает то, что он хочет. Он поступает, как он живет, как он хочет. Давай посмотрим, что. Почему дальше в европейской стране, почему на гомосексуалист, лесбиянки, это все то гордость, братья. Я хочу это побывать. Это сексом, это уже мужчина, женщина уже мне хватает, я уже наедаю. Давай я женщина буду вместе. Давай мужчина буду вместе. Это все корень, это гордость. Это гордость всего, братья. Поэтому Бог против этой гордости. Семья, где там есть гордость, не будут стоять. Одна из причин, почему очень много разводов, разочарований, это гордость. А почему жена сменит своего мужа? Потому что он думает, что его муж, она думала, что его муж такой тупой. О, нашел Дима на работу. О, Дима лучше. О, мой муж, он такой не внимательный. Не обратите на меня внимание. Он мне это не дает. Я пришел на работу, Дима так мне хвалится, говорит хорошие, ласковые слова, а мой муж Дима так не говорит. Вот оттуда начинает блуд, понимаешь? Почему это? Потому что система этого мира, гордость. Братья, все суд грехи наши в этом мире, это за то, что мы горды людей. Если мы будем брать гордость в нашей жизни, братья, мы будем сами счастливы человек. Поэтому Иисус Христос, Он говорит свое слово. Научитесь от меня, ибо я кроткий и смиренный. Братья, смирение – это Божья природа. Иисус Христос, суд, почему Иисус Христос, Он жил 30 лет на этой земле. Он жил 30 лет, 33,5 лет на этой земле, чтобы научить нас к смирению.
Именно это Иисус. Он хочет учить человека, что ты можешь быть смиренный, как я. Ты можешь быть смиренный, как Иисус. Братья, когда Адам и Ева согрешил, родилась гордость. Когда Иисус пришел на эту землю, Он приносит нам смирение и кротость. Он хочет, чтобы мы вернулись, где мы были от начала, где что Адам потерял. Адам потерял смирение и кротость Божьей. Сатана родился в Адама гордость. Я буду как Бог. Кто первый человек говорит, что я буду как Бог? Кто первый сказал? Кто первый сказал? Сатана сказал, я буду как Бог. А что он сказал Адаму и Ева? Ты будешь как Бог. Он родился не гордость. И когда Адама с Евой, когда они съели это дерево, у них родилась гордость. Поэтому мы все имели природа гордость. Поэтому от детства мы все горды люди. Поэтому почему мы sabemos друг друга? Это гордость. Почему мы ненавидим друг друга? Это гордость. Почему мы матукаемся? Это гордость. Все грехи, которые мы делали, это суд вот эта гордость, брат. Поэтому Иисус говорит, научите от меня, ибо я крут и смиренный. Братья, уже 6 часов я закончил, я не буду держать это время, я не буду содействовать. Но, братья, нам надо просить Бога. Если вы хотите поменяться, если вы хотите больше благословения в вашей жизни, если вы хотите быть духовным человеком, братья, духовный человек это не значит, потому что я уже наставник. Нет. Духовный человек это потому что я уже пастором. Духовный человек потому что я уже знаю много Библию. Нет, это не духовный, это не значит человек духовный. Духовный это, я видел наставника, который опять попал на наркотик, потребляет наркотик. Есть пастор, который раньше был помазан и проповедовал, да, и уже не проповедует, уже упал, уже даже не верующий. Поэтому признак, что я верующий, что я хожу в церковь. А сколько нас ходит в церковь раньше? До того мы пришли на репетиционный центр, сколько нас ходили в церковь? Все ходили в церковь. Но все равно мы стали наркоманы, мы стали алкоголиками. Поэтому ходить в церковь, это не признак, что ты будешь духовный человек. Братья, если вы хотите быть духовным человеком, да, вы должны искать смирение Христова. Я говорю смирение Христова, понимаете? Есть человеческое смирение. Смирение, которое сам и притворяется имеешь, понимаешь? Можно стараться, что я смиренным, когда ты себя ведешь. Ты говоришь ласковое слово, а люди думают, он такой хороший, он такой смиренный, брат. Здравствуйте. Братья, Господь тебя благословит. Понимаете, как мы всегда по крещении, когда мы видим другого, приветствие, братья, мы создать улыбка. Когда мы публично, да, мы себя ведем по-другому, публично мы себя ведем, как кроткий, мы говорим, мы выбираем слова, мы поступаем как бы мы хорошие, мы поступаем как бы такой джентльмен, да, понимаешь? А когда мы уже дома, когда никого нету, да, когда мы сидим свое, мы себе показать свое я, тебе уже сказал, что ты понял, мы начинаем. Мы говорим свою настоящую, какой как мы есть. Мы показали, каким как мы есть. Поэтому, братья,